Привет, с вами CryptoISUS, и наконец все больше и больше положительных новостей поступает со стран ЕС и других в сторону криптовалюты, что хорошо сказывается на ее курсе. Следовательно, инвестирование в различные ICO-проекты, а также краудфандинговые компании становится все более и более разумным. Однако, если вы не знаете, что делать во время коррекции, как себя правильно вести, поскольку потерять свои средства гораздо проще, чем заработать в это время, потому что абсолютно непонятно, что происходит. Я вам советую зарегистрироваться на платформе Virex. Это мультифункциональная платформа, которая исполнилась уже полгода, включающая хранение, приумножение и обмен цифровых валют. Депозит принимается также в долларах, то есть положив на эту платформу 1000 условных единиц, вы будете ежедневно снимать какую-то их часть, при этом с возвратом депозита. Вот так это работает. Кроме долларов вы можете сюда инвестировать также криптовалюты. Их порядка 17 на сегодняшний день. Собственно, все ссылочки на данную платформу будут в описании. В этом видео мы поговорим о проекте Bob's Repair. Bob's Repair – это децентрализованная платформа услуг домашнего ремонта с низкими ценами и защитой от мошенников на блокчейн. Пресейл у данного проекта уже успешно завершился, и на сегодняшний день собрано уже более 10 тысяч Ethereum. Резюме. Каждый, кто за последнее время нанимал подрядчика для ремонтных работ, сталкивался с тремя проблемами. Это в первую очередь ложная информация, фейковые отзывы, и из-за этого клиенты больше не могут доверять отзывам, оставленных в интернете. Это также высокие расходы на рекламу. Из-за расходов на рекламу клиенты значительно переплачивают за работу подрядчиков. И также третья проблема – это ценовая политика. Из-за отсутствия прозрачной ценовой политики клиенты не знают фактическую стоимость услуг, которые они приобретают, что приводит к недобросовестному ценообразованию. Bob's Repair – это решение всех проблем. Bob's Repair предлагает справедливую и прозрачную ценовую политику для клиентов посредством запуска децентрализованной рыночной площадки, основанной на технологии блокчейн, которая позволяет клиентам напрямую связываться с подрядчиками. Чтобы решить проблему мошенничества, расходов на рекламу и непрозрачного ценообразования, Bob's Repair создали приложение на блокчейне Steam. Приложение Bob будет доступно на Android, iOS и веб-варианте. Здесь же на данном сайте вы пока что можете оценить прототипы данной платформы. Приложение Bob использует технологии блокчейн для борьбы с поддельными отзывами. Приложение Bob будет создано на Steam блокчейне, особенность которого в быстром исполнении транзакций всего 3 секунды и отсутствием транзакционных издержек. Оно также сохранит все финансовые операции Bob's Repair в блокчейне. Далее, когда обе стороны транзакции, потребитель и подрядчик, составят отзыв, Bob's Repair привяжет данный отзыв к фактической финансовой операции. Благодаря этому клиенты могут быть уверены, что отзыв реальный и неизмененный. Реальные отзывы от настоящих заказчиков предоставляют более полную информацию, таким образом клиенты смогут принимать лучшее решение. Приложение Bob не будет поддерживать рекламу исполнителей. В результате подрядчики не будут перекладывать оплату рекламных расходов на плечи клиентов. Работники не смогут приобрести показы в Bob's Repair через рекламу. Благодаря функции голосования, отметки постов и пользовательской репутации на блокчейне Steam, частота показов будет личной заслугой пользователей. Приложение Bob Application будет иметь прозрачное ценообразование. Каждый отзыв будет включать стоимость услуги с четко разграниченными затратами на материалы и оплату труда. У клиентов появится возможность быстрого поиска отзывов для определения фактических затрат на материалы и затрат на оплату труда для конкретной услуги. Такая политика поможет устранить завышение цен. Собственно, для распространения информации Bob's Repair планирует использовать базу данных клиентов STWP на более чем 50 тысяч человек, криптовалютное сообщество и социальные сети. Подрядчиков привлекут такие преимущества платформы, как более высокая заработная плата и больший контроль за статистикой, а клиенты оценят реальные отзывы, более низкие цены и лучший сервис. Это приведет к процветанию децентрализованной сети подрядчиков и клиентов. Для того, чтобы распространить преимущества приложения Bob's Repair будет собирать средства посредством выпуска токенов типа ERC-20, токены Bob.
Данный токен обеспечит прибыль 50% держателям токенов. Компания будет выкупать токены каждый квартал на открытом рынке, их сжигая. Процесс сжигания эквивалентен ежеквартальному выкупу и реинвестированию дивидендов. Собственно, все это и многое другое вы можете найти на данном сайте. Также по ссылочке в описании вы можете перейти на версию на русском языке white paper и более подробно ознакомиться о данном проекте и о его продуктах. Продажа токенов началась 4 января 2018 года, хардкап у данного проекта 30 тысяч этериума, а софткап 6 тысяч этериума и успешно был набран. Цена за 1 этериум 6 тысяч токенов. Общее количество токенов 360 миллионов. Точное количество сгенерированных токенов будет зависеть от суммы собранных средств. После завершения ICO токены не будут создаваться и их нельзя будет майнить. 50% токенов будут распространены среди участников ICO. 20% токенов распространяется между командой разработчиков, советников и баунти компаний. И 20% жетонов остается в резервном фонде. Ниже на данном сайте вы можете видеть roadmap или дорожную карту развития, где можно четко увидеть планы команды. И запуск проекта намечен на 4 квартал 2018 года. Собственно, с командой вы можете также ознакомиться на данном сайте. Вся информация здесь доступна в открытом доступе. Также здесь есть все ссылочки на социальные сети каждого члена команды, партнеры данного проекта и советники. Как вы можете видеть, советники довольно-таки известные. Генеральный директор Ривицу уже много где у нас встречался, например. Информация в прессе, медиа и ссылочки на социальные сети. Собственно, чтобы проинвестировать в данный проект, прежде всего вам нужно зарегистрироваться на данном сайте. Вам на почту придет код, вы этот код подтвердите здесь же. Далее вам будет доступен такой вот дашборд, что-то вроде, где вы можете видеть цену за 1 Ethereum 6000 токенов, но если вы будете инвестировать от 0 до 9 Ethereum бонус 14%, от 10 до 99 бонус 16,5% и более 100 Ethereum бонус 20%. Собственно, инвестировать вы можете Ethereum, вся инструкция есть на данном сайте. Я думаю, если вы когда-либо инвестировали в различные ICO проекты, вы с легкостью с этим справитесь. Собственно, это вся информация, которую я вам хотел рассказать. Если у вас возникли какие-либо вопросы, можете задавать их мне в комментариях. Не забывайте про платформу Virex. Это, так сказать, антикоррекция для вас будет. Но с вами был Криптоисус. Успешных вам инвестиций и пока.